Здравствуйте, расскажем вам сегодня одно из лучших средств от кашля на основе чая. То есть добавляем в чайник липы, кедровая ветка. Ну не все там сейчас частями. Если кедровой ветки нету, можно добавить кедровую шишку с орехами. Ну, если этого нету, можно добавить уже на крайняк сосновую. Шишки сосновые. Но лучше кедровая. И еще добавляем туда иван-чай. Пьем, заливаем кипятком, настаиваем 15 минут. Потом начинаем, можно немножко размешать потом с водой. После второй кружки, вторую кружку пьем через 2 часа чая. И уже видим результат, что перестаем кашлять. Потом через каждые 2 часа продолжаем пить, пока кашель не пройдет. Всем всего хорошего.